Всем добрый день. Всем добрый день. Есть дом на продажу, сейчас поедем смотреть. Селыще Лутовиновка, Полтавская область, Кременчугский район. Находится оно возле селища Козельщина. Относится к Козельщинской громаде. В том селе железная дорога есть, останавливается электричка хода Полтава-Кременчуг. Также маршрутка ходит на Кременчуг. Также по выходным ходит маршрутка на и Плавни, город. Есть река Псел, 25 километров от этого селища. И 40 километров от этого селища река Днепр. Можно ловить рыбку и там, и там. Также есть лес, 25 километров можно грибы собирать, кто грибник. Школа есть в этом селище, садик есть, магазинчики есть первую медицинскую помощь вам дадут, нададуть, если надо, но лучше не надо. Ну а вся основная инфраструктура в селище Козельщина. Для жизни все есть. Находится оно недалеко, 2 километра от Козельщины, так что тут совсем рядом. Ну поедем смотреть. Так, проехали к дому, вот такие забор. Сейчас подивимся, что у нас тут. Вот такой заезд сарайчик. Так, и вот такие сам будиночек. Тарелка есть, колодец есть. Сейчас поднимемся, что тут с водой. Узнаем, что к чему. Узнаем, что до чего. Ага, тут все закрыто. В общем, сейчас испытаем. Все, обиду вокруг дома, покажу вам цоколь лет мостку. Так, будинок газифицированный. Вик на деревянне везде. Вик на деревянне везде. Вот так вот все оно выглядит. Цоколь вид мостка. Ага, с красного кирпича Будинок С красной цеглы. Так, и сарайчики есть. Крыша, шифер, сарайчики. Тут подивлюся, що воно тут таке. Тут ще сарайчики. Так, це земля. По забор видно вам, да? Вот так земля. Це мабуть даже літня кухня тут. Сейчас спитаємо, Сейчас спитаємо, Покажу вам сейчас тут вам цоколь від мостку. Так, тут вход який-то заложенный. Вот так все выглядает. Вот так все выглядает. Так, это, туалет на дворе, может быть. Или душевая. Так, вот иду сюда вокруг. Покажу вам тут. Вот так вот. Ось такий будинок. Ідемо далі, дивимося цоколь від мостку. Дивимося, дивимося. Щоб вам було все видно. Трошки потягнутий вверху там. Трошки потягнутий. Так, далі дивимося. Извицеляй. Извицеляй. Вот так. Так, пойдем в будиночек, зайдем. Так. Газовая печка. Котел. Мабуть, робить і на дровах, і на газу. Опалення злита, тому що ті, хто не живе, щоб не полопалось, не розірвали нічого. Батареї чугунні. Ну, вот така, як кухня, не кухня. Так, прямо кімната пошла з кухні. Що у нас тут? Тут я бачу погріб якийсь. О, ребятки. Вот такая комната. Такая комната. Направо сюда. Так, везде двери деревянные. Полы деревянные везде. Батареи чугунные тут. Вик на деревянные, я уже казал. Вот такая. Кимната из витиля, потолки, высота, я вам скажу, мабуть, раз, два, на три двадцать, три тридцать, где так, наверное, высоченькие потолки. Так, через этот зал еще кімната пришла. Так, свет есть, нема, светла нема. Да, вот такая комната еще. Проходная. Полы деревянные тоже. Так, тут печь. И печь велика, дровяна. Сейчас я вам покажу ближе. И вот такая комната. Дивите, яка печь. Духовка тут одна, тут другая. И вот она пошла, пошла, пошла. И она угловая. Тут можно греть, готовить. И вот тут можно готовить. Так, дальше. Через эту комнату, еще комната. Светла нема тоже. Вот такая комната. Полы деревянные. И с этой стороны вам покажу. И с этой стороны вот так. Ну печь, я понял, грієш печь оцю и грубо обогреває и тут, и на ту сторону. Раньше так робили. Раньше так робили. Так, підем вийдем. І підем далі зайдем. И сюда вот зал. зал. Сейчас узнаем сколько квадратура. В общем, что, если не знают вони номер телефона будет у вас на экране в описании. Позвоните и вам все расскажут. По квадратуре, по земле, по всему остальному, что у вас интересует, Так, везде чего не батареи. Ну, вот такая вот зала. Ну, вот такая зала. сейчас выйду, еще раз вам покажу комнаты, чтобы вы знали, я кто куда. Тут кухня получается, тут кимната одна. Заходим направо сюда, с кухни. Это проходная. Туда пошел зал, сюда комната пришла налево, и через эту комнату туда еще комната. Ось такий будинок. Ну, квадратура велика. Велика, я вам скажу. Все, підемо питати, що цік газовий є. Що цік газовий є. Магазин ось рядом. Сільська рада. Сільська рада рядом. І ЖД вокзал ось там рядом теж є. Открыли нам летнюю кухню. Полы деревянные. Также есть тут проведенный газ. С документами полный порядок. Есть газ. Ну, вот такая летняя кухня. На дом и на все остальное. Свет, газ. долгивный в ма, все добро. Вот такие тут сарайчик. Сейчас все нам открыть И вот тут такая комнатушка Есть тоже погреб ну, Для инвентаря Все для инвентаря Вот такая темнота Так, ну вроде все показал Ничего не забыл Вот такие Будинок, смотрите Земли 15 соток квадратура дома 73 и 5 квадрат так да Добрый, Сказала. 73, квадрата. 73 квадрата еще раз скажу номер телефона будет у вас на экране в описании цена этого дома 7000 долларов Возможен торг звонить балакайте документы уже в порядке да все в порядке так что всем удачных покупок до новых встреч пока пока Скоро побачимся, а главное не болеть. Всем пока.